Как быстро время летит. Есть кто? Кто-нибудь помогите! Прошу, откройте! Прошу! Пожалуйста, помогите, нужна помощь! Кто там? Там кто-нибудь есть? Мой брат, он ранен! Он сильно ранен, прошу вас! Что вы здесь забыли? Мы потерялись, сошли с дороги, произошла авария. Мой брат истекает кровью, пожалуйста! Пожалуйста, откройте! Мы обязаны помочь маме. Изи, иди в комнату, пожалуйста. Мы не можем помочь, у нас нет телефона. Прошу, прошу, не дайте ему умереть! Не дайте ему умереть! Не дайте ему умереть! Прошу, прошу, не дайте! Помогите, пожалуйста, он истекает кровью, прошу! Прошу, не дайте ему умереть! Прошу, не дайте ему умереть! Прошу, не дайте ему умереть! Не дайте ему умереть! Не дайте! Прошу, не дайте ему...